Чи ми продовжимо ще раз. Вітаю всіх, хто долучився. Можливо, хтось не знав. Ми трошки змінили віщання. І вчора і сьогодні розпочинало 12.45. Був проект передвиборних та ці вибори 2014. Сьогодні останній день, коли кандидати в народні депутати України мають право розповідати про себе, презентувати свої передвиборні програми. Тому ввечері ще з 19.00 до 22.00 також частина кандидатів в народні депутати будуть презентувати свої програми. Сьогодні, 24 жовтня, п'ятниця, завтра у суботу, 25 числа, вже буде день тиші. А 26 ми всі з вами підемо. На виборчій дільниці так 13.20. У цій годині ми консультуємо на три важливих теми і детально на початку про те, про що будемо говорити саме у цій годині. 26 жовтня у неділю на це звертаю увагу. Перехід на зимовий час. Ну це відбудеться в ніч суботи. На неділю два рази на рік стрілки годинника переводяться на годину більш ніж ста країнах світу. В останню неділю березня на годину вперед, в останню неділю жовтня, на годину назад. З лікарем у другому лоці поговоримо, як перехід на зимовий час вплине на наше з вами здоров'я у корисних порадах. Київкультурний запросимо всіх до народного музею хлібу. А за кілька секунд розпочинаємо з юридична консультація. Як зареєструвати авто вдає? Як відбувається зворотна процедура взяття на облік, зняття з реєстрації? Чому сьогодні піднімаємо цю тему? Тому що 26 жовтня також у неділю день автомобіліста. За мить розпочинаємо. Держава за допомогою процедури реєстрації контролює всі автомобілі в країні. Реєстрація автомобіля в ДАІ не означає переходу права власності на цей автомобіль. Купивши авто, власник повинен у п'ятиденний термін зареєструвати своє авто. Як поставити автомобіль на реєстраційний облік ДАІ? І взагалі всі питання щодо авто. Ну можливо, вирішили придбати і є якісь перепони. Я думаю, що теж не буде. Євгенія не будете ж проти правда. За. Всі запитання про саме те... скользькі хороший... ви нам зараз скажете, які бувають спиські питання, особливо якщо брати і купувати авто з рук да. в руки, як то кажуть, 0971. будь ласка, всі автомобілісти, а можливо, той, хто планує стати автомобілістом, ще раз нагадаю, цю неділю, 26 жовтня, не лише вибори, не лише перехід на зимову час, а ще й день автомобіліста. Ми чекаємо 223.0971. Стикнулося з проблемами в ДАІ, стикнулося ще з певними питаннями. Хотілося б, щоб ви вже починали телефонувати, а ми так візьмемо все таки варіант, тому що ми починали колись. Ну зрозуміло, да. тема важлива. Не дійшли навіть до середини. Пам'ятаєте? Да. Очі ноги в процентом составляю в нашій країні, напевно, попроси по автомобілі. занимает основную проблематику вообще отношения с правоохранительными органами, соответственно гражданами, которые пытаются зарегистрировать, как пытаются продать и нужно сказать, что наверное начиная с 90-х годов когда Украина соответственно стала независимой Количество проблем, связанных с регистрацией и количеством каких-либо баз, запретов, да и mm -hmm. непонятно каких органов, которые просят не снимать с регистрационного учета. Сегодня вот мы сейчас с вами говорим, Лейла, и те, кто сейчас у экранов телевизора... Поверьте, каждый из этих людей рано или поздно или сталкивался с этой проблемой, или столкнется. Поэтому сейчас вот и стоит вопрос на кону, чтобы передать функции регистрации автомобиля, выдачи, выдачи технических паспортов, как административную функцию передать другим органам, чтобы правоохранительные органы, как таковые, не занимались административными, их можно назвать, услугами. Потому что самое страшное, что... Находясь в одном управлении, образразли, МВС да. и служба, которая, скажем там контролирует регистрацию, а рядышком следственные органы, которые проводят какие-то следственные действия. И что самое неприятное, мы уже тогда поднимали, но сейчас, опять-таки говорю, люди знаете, услышат эту фразу, когда появляются какие-либо письма в департамент ГАИ, соответственно, в органы МРЭО, что просим по какой-либо причине не снимать с учета, потому что пять лет назад какой-то гражданин не уплатил какие-либо налоги. Это, искренне говоря, без уголовного дела, это без решения суда. У нас сегодня... Если бы мы с вами подняли базу, и если такое случится, и граждане наши на какой-либо сайт, мы представим виртуально, написали бы, сколько было отказов ГАИ, немотивированных по поводу запрета снятия с регистрационного учета, или, соответственно, постановки на регистрационный учет, мы бы с вами, Лейла, взялись бы за голову. Потому что если бы сугубо по закону, по решению суда, а не с помощью каких-либо просьб, ну, скажу так пример, я сейчас не буду говорить, где это происходило, но меня поймут. Пишет следователь, да. прошу департамент и Не, в данном случае не снимать с регистрационного учета такой-то, такой-то автомобиль. Причем без Причем, Лейла, четко все понимают, что без решения суда это, это невозможно. Реальность. И что делает департамент ГАИ? Или, они говорят, да, это ориентувание Мы не можем снять. Дайте официальную ответ. Не можем. И вот почему я сейчас угу. это говорю? Многие женщины, у которых, ну, к сожалению, нет за спиной юристов, адвокатов, да, и они тут и не нужны по большому счету. И сегодня я ратую за то, чтобы наш разговор был предметный, что это проблема, и когда вы видите и слышите, что вам по какой-либо причине, без решения суда, не дают возможности снять с регистрационного отчета ваш автомобиль, а не, мои уважаемые сограждане, вы должны помнить, что приобретая, я немножко повторюсь, но все, кто сегодня смотрит передачу нашу, все, кто приобретал не только на вторичном рынке у кого-либо срок, но даже в автосалонах, у дилеров, которые в данном случае работают не под официально марка какого-либо бренда, поверьте проблемы возникают с момента, соответственно, растамаживания автомобиля. И вы станете счастливым обладателем автомобиля. Вы уже на себя зарегистрировали, и тут каким-то чудом появляется какое-либо письмо, что дилер, который не уплатил в полной мере какую-либо таможенную пошлину, в данном случае автомобиль арестовывается. Так, зараз она продолжит. Ну, это интересно, я даже сижу мовчу, потому что... С рук берешь проблему, может быть, с автосалона берешь проблему. Ну, может. вы поняли, я имею в виду автосалон, который я не зам... автосалон, а дилеры, я не хочу сейчас да, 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 так, обидеть сотрудников Нам У нас есть дозвонивающий, говорите вы в эфире. Здравствуйте, Максим, меня зовут. Вот такая ситуация была в МРЭО. Угу. Как бы снимали с учета, только не сняли с регистрации, а полностью аннулировали регистрацию. То есть, в дальнейшем я поставил на учет через другое МРЭО, но мне приходилось возвращаться обратно в это МРЭО, и они якобы сделали ошибку. Но я понимаю, что это какая-то коррекционная схема у них на сумме этого идет. Вы знаете, уважаемые... Дякуємо. Ще чекаємо. 2230971. Абсолютно, Прошу. Максим сьогодні, мабуть, озвучив проблеми в целом uh -huh. всього нашого народу України, які нещасні в этих отношениях. Да, можуть аннулировать регистрацию, могут совершить ошибки. Причем как такового наказуемости, если мы с вами возьмем статистику Лейла, когда гражданам отказали необоснованно. то статистику наказания как такового вообще не присутствует. То есть тот момент, о то, чем мы сейчас идем, неотвратимость наказания должна присутствовать за совершение должностными лицами преступлений, она абсолютно не наблюдается. И вы знаете, самое страшное, что когда ты приходишь, и люди, соответственно, имеют юридическое образование, давайте будем объективными, мы не пришли в строительный магазин и пытаемся что-либо объяснить. Все, кто работает в правоохранительных органах, имеют высшее, ну я с точки зрения там, офицерского состава, юридическое образование. И они четко как никто. Здесь не может работать момент, мы не знали. Все четко понимают, что должно быть решение суда. Только суд уполномочен наложить арест, запретить снятие с регистрации. Там департамент принудительного взыскания исполнительная служба может какие-либо постановления о открытии исполнительного производства. Но когда мы сейчас с вами говорим настолько концептуальные вещи, вот это, когда вот недавно Аваков говорил о реформировании милиции, а реформирование будет долгое, вопросов нет. Но реформирование должно начинаться с того, с чего наши граждане поймут сразу, что изменения произошли. И поверьте, большего количества людей, чем автомобилистов, взаимодействующих с правоохранительной системой, не существует. Ну, у нас как... частично, это категория это. Та, да, как... это ну, все, кто... это все. я так разумею, находится в таком. Поэтому. Диалоге, на с... Да. На сегодняшний да. момент запомните. Только несколько документов могут вам запретить что-либо сделать. Но это я говорю о том, что если вы не можете снять или в данном случае есть какие-то проблемы по постановке на регистрационный учет. Но мы с вами не должны забывать опять-таки уважаемые мои граждане, что когда вы приобретаете автомобиль по доверенности, ну назовем это, мы уже об этом говорили, но тем не менее повторимся с вашего разрешения, Лейла. Прошу, прошу. Что когда вы покупаете автомобиль и берете у человека доверенность с точки зрения минимизации стоимости расхода по снятию с регистрационного учета с точки зрения не оплачивать, а просто получить доверенность на управление от автомобиля, запомните. Я сейчас буду с вами говорить не только о том, о финансовых и правовых последствиях. Но представьте, если вы сегодня продавец, кому-либо отдали вашу машину по доверенности. Автомобиль регистрирован на вас. И не дай бог, это средство повышенной опасности. Человек за рулем этого автомобиля совершит ДТП. И не дай бог, пострадает чья-то жизнь или не дай бог какой-то... Уже страшный момент потери жизни, поверьте, вы будете отвечать тоже по данному случаю, как человек, который доверил средства повышенной опасности. Но кроме того, я хочу сказать, что никому, наверное, не хочется ночью, чтобы его поднимали сотрудники правоохранительных органов, потому что два часа назад, не дай бог, автомобиль совершил наезд или ДТП, а вы этот автомобиль уже свой год не видели. Вы отдали по доверенности. Поэтому здесь я вас убеждаю в одном. Решили расстаться с вашим автомобилем. Передайте право собственности, снимите с регистрационного учета, продайте автомобиль, уплатите пошлину, после чего вы уже И не являетесь владельцем. Вот э... правильно, э... Лейла. В данном случае фраза, вот эта фраза, да, сплаты податки спокойно. Сп... Вот тут снял с регистрационного учета, продал, спи спокойно, потому что потом э, автомобиль может являться средством преступления. Поверьте, вы отдали по доверенности граждане, которые, образно говоря, не дружат с законом, совершили какое-либо преступление, они использовали это в каких-то махинациях. Потом вам надо будет доказывать следственным органам, что вы не имели отношения уже к данному автомобилю, что свидетели покажут, что вы расстались с этим автомобилем год назад. А другие люди будут говорить, вы формально передали по доверенность другому лицу, хотя тоже могли участвовать в данных махинациях, как будто увели от себя автомобиль. И запомните, автомобиль как вещественное доказательство, которое может быть приобщено к материалам уголовного дела, в очень многих случаях участвуют. То есть лица, которые имеют криминальное прошлое, они его используют, соответственно, для достижения своей цели. И здесь у вас должно быть главное правило. Так же, как и с недвижимостью, с квартирой, решили расстаться, расставайтесь навсегда. Нас є додзвонювач, ще дякую, що так і з конкретні речі говорити. Сижу навіть мовчу, тому що розумію, що в принципі запитання мають гадання. Коли, пройдено, коли чесно відверто говоряться речі, які а, мали спрацювати на користь кожного, хто користується автомобілям, або як з довіреністю ви зазначили. Треба все таки бути обережним, не забувати про ці всі моменти. Я дякую, що так детально про них говорите. Є ви в ефірі. говоріть. пані адвокату. Наступне при ГАІ, значить приймає рішення безпідставно, тому що немає ні експертизи, ні свідків, ні скажімо так, належних фактів обставин. Вони приймають рішення, дізнання не проводять, заяви скарги не розглядають, відповіді не надають, направляють все матеріали, як вони думають, суд, суд скасовує, повертає їм і там залишається, втрачається це провадження взагалі. І відповіді на які не додають, що робити з такою міліцією, яка так реформується, і неможливо вирішити питання навіть з дізнанням і значить отримати належний висновок. Так, дякуємо постійці. прекрасне запитання. Ще один дзвінок ми зараз приймемо. Можливо, у вас стала ситуація, не можете зняти. за облик автомобиля. Ну, хотелось вообще ще почути, чому. вы да, конечно, не можете... очень важно, что люди говорят. Да. Просто потом не стигнемо. А ваше запитание просто приймаємо дуже очень хорошо. Пане Євгене, что тут? Знаете, опять-таки, проходя незаочно эту жизнь в отношениях с правоохранительными органами, я могу сказать что Абсолютно наш зритель абсолютно прав. На самом деле часто... Представители, соответственно, сотрудники государственной автомобильной инспекции не проводят действия, которые необходимы для установления истины и причины, скажем, ДТП. Кроме того, это мы сейчас говорим о ДТП, самое страшное, когда кто-либо пострадал или, не дай бог, летальный исход. На сегодняшний момент у нас проблема, сейчас резюмирую следующее, всех, кто нас слушает. Первое, это то, что советская практика не поменялась с 90-х годов, надеюсь, что поменяется, это, соответственно, работа с понятыми по какой-либо mm -hmm. причине. Как правило, они появляются ниоткуда, они появляются весьма иногда подготовлены, являются имеющие отношение к правоохранительной системе и, соответственно, подписывают то, что необходимо им подписать. Я сейчас буду говорить реально, без высокой юридической науки. Прежде всего, вы много изменить не сможете в тот момент, когда вы находитесь на дороге, возле вас сотрудники правоохранительных органов, которые не соблюдают, скажем там, нормы уголовного права, соответственно, и некоторых процессуальных действий. Поэтому... Что что вы можете сделать ночью, образно говоря, и находясь одному, это, по крайней мере, не согласиться на понятых при, соответственно, э, каких-либо действий в отношении вас и вашего э, транспортного средства. Обязательно не спешите, не подписывайте документы, не соглашайтесь на понятых, которые пригласили сотрудники правоохранительных органов. Образно говоря, начинайте звонить телефоны, ищите прохожих. Лучше умолять кого-либо ночью стать понятым в вашем каком-либо вопросе и не постыдиться этого, чем потом работать уже, соответственно, в суде с понятыми, которых пригласили сотрудники правоохранительных органов и которые, соответственно, будут подтверждать те или другие моменты. Это первое. Второе. Вам на сегодняшний момент реально никто не мешает задокументировать э, все события, которые будут происходить. Сами вы этого сделать не сможете, поэтому по возможности пригласите кого-либо гражданина, человека, предупредите, что в данный момент вы проводите видеозапись, mm -hmm. такое-то такое-то mm -hmm. время, такое-то какое-то событие, обязательно укажите в какое время и в каком месте. После этого, соответственно, вы можете задавать те вопросы, и ни один сотрудник правоохранительных органов не сможет заявить о том, что он не знал, не был предупрежден о том, что проводится видеозапись событий. Кроме того, было очень много ряд моментов, что говорят, запрещено снимать, не запрещено снимать. Скажу вам, разрешено. Не будем сейчас в долгие mm -hmm. дебаты вступать. Снимайте точно так же, как это и снимают сотрудники правоохранительных органов, как операцию, которую вы гражданин, имеющий к ней отношение. Далее чтобы вы четко понимали, если вы сделаете эти моменты, звонки, давайте будем реалистами, сейчас многие могли бы сказать, там, мои коллеги, как у каждого имеет свое право, звонить там 102, говорить о неправомерных э, действиях, в данный момент, время, когда ночное или другое, вы не сможете. Никто к вам особой помощи объективно не, не окажет. Поэтому чем больше вы задокументируете, чем больше вы привлечете свидетелей, соответственно, эти свидетели будут присутствовать в зале суда. И самый последний момент житейский, очень простой. Часто у нас так печалька, так случайно бывает, что заседание суда прошло, а вы не были должным образом, вам, вам, оказывается, выслали, скажем так, на какое время, да, а вы не были уведомлены, вчера оно прошло. Поэтому не стыдитесь того, если вы проживаете в этом районе, ДТП было совершено в этом районе. Иногда легче каждый день заехать в секретариат суда и поинтересоваться, где, на какое время призначено заседание, для того, чтобы потом уже не получать готовое решение суда. И поверьте еще, не ждите, не ждите ни в коем случае чьих-либо советов. Сам адвокат, но ну не ждите какого-либо адвоката. На первое же заседание со всеми свидетелями, с понятыми, с документами, с видеосъемкой, Приходите, даже если у вас нет денег на адвоката, мои уважаемые граждане и друзья, берете, заявляете суде. Судья вам обязана объяснить процесс и каким образом он должен проходить. Поэтому не стыдитесь что-либо сделать не так в судебном заседании. Не стесняясь, поднимайте руки, скажите, ваша честь, не понимаю, что мне в данный момент делать, что я могу заявлять. Поверьте, всегда вам объяснят, соответственно, судебное заседание идет под запись, и отказать вам каким-либо образом не могут в ваших правах. Еду дозвонивающие? прошу, после того, один звонок також Говорить Говорите вы в прямом эфире. А вы в прямом эфире, говорите, будь ласка. Видно, не дозвонились. Не, а, Якщо если вы нас чуете, говорите. Вы нас слышите, дозвонивающий? Шановний додзвонювач, ви, якщо нас чуєте, говоріть. Якщо ні, ми далі будемо продовжувати. Так, це зрозуміла історія. Скажіть, ну от е, є все такі ситуації, коли е, не дозволяють зняти з реєстрації. Ви зазначили, що Конечно. буває з обліку зняти автомобіль. Як діяти в цьому випадку? Тоді куди звертатися? Чи треба звертатися? Я не знаю, до прокуратури навіть ви знаєте, от, що робити Лейла. Правильний питання, Перша задача, коли ми ну, з вами виходимо з органів МРЕО, що? да й думає, що ж нам робити? Звісно, перший відповідь завжди сотрудника Мрео: обращайтесь. В суд. В суд ударить, То есть, а? в долгую Сиду перспективу, суду. ну я бы сказал, по-украински, как это называется, когда тебе говорят, иди в суд, это типа, ну. А раньше было в си в сад, выбочная. Да, а да ну это примерно мы с вами понимаем. По житейски Ну, я разумею. Так. Вывод следующий. Вы знаете, на самом деле, э, мои дорогие люди, с которой, которые бедой, я такой же с клиентами каждый день встречаюсь, вариант пойти в суд он, конечно, хорош, но очень длителен. Поэтому в момент другом, что часто в суд мы не можем пойти, потому что у нас ответа официального нет, Лейла. У нас спора нет, получается. Нам сказали не можем, пока мы с вами напишем письмо, пока нам с вами на него не ответят, пока не распишут. И, соответственно, в суд мы идти не можем. То есть тут идет безнаказанность в данном случае. Анже, расскажет, что можно, е я так тут звоню, что и кожить вы в эфире. Говори, будь ласка, наверное, кожить. Кожить. Алло. Так, говорите, будь ласка, вы в прямом эфире. Но ну, почему вы так делаете? Говорите. Я хочу задать вопрос вам. Так, задавайте. прав. Да, да, слушаем. Вот у меня старые права еще Советского Союза. Мне уже 63 года. Машина старая. Я выезжаю со своей женой старушкой раз в год. И мне надо менять права или нет? Так, зразумела, дякуем. В данном случае, насколько на сегодняшний момент это было вроде, ну не буду утверждать продлен, продлен срок замены водительских прав, э, которого советского образца, я так понимаю, водительские права. Ну так права. Да. Конечно, если исходить из правильности и э, вообще правильности и ну, соблюдения, скажем так, необходимости выполнения законов и, соответственно, про замену водительских прав, вы должны их поменять, потому что как такового государства уже Советский Союз не существует. Но в данном случае там продлен был срок замены прав, насколько я не ошибаюсь, где-то до 2016 -го года вы должны заменить водительские права, но э, на сегодня проц... э, вообще сложности этой процедуры не представляет, потому что буквально совсем там две недели назад mm -hmm. там своему близкому человеку э, менял водительские права, Ну, тут нужно дать должное там за... Несколько часов поменяли эти водительские Якщо права. Якщо ви на щоєте, от відповідь на ваші запитання. Так, підскажіть, будь ласка, скільки часу залишилося? Бо взагалі не зрозуміло? Так, 223-09-71, Є додзвонювач. Говоріть ви в ефірі. Добрий день. Дракури день. Питання характер автомобіля. Значить, суд видає постанову. Я довжен на придільну суму грошей заінтересованої сторони так і Постанова попадає в службу юстиції. Юстиція видає постанову на арешт мого автомобіля. Потім заінтересована сторона через нотари саме в місті пише письмо, що... Я як людина погашила э, грошові кошти на цей день, немає ніяких задовженостей по тій постанові, що видав суд і так далі. А ісполнітельна служба не хоче знімати автомобіль з підарешту. Очень uh, спасибо а, за вопрос. Дякую. Опять життєві вся страна сейчас тоже слушает такой же такої Да, Ісполнительна служба після поступлення від стягувача по рішенням, соответственно, суду, що борг э, погашений, но тут стоит, знаете, почему не закрывается исполнительное производство? Да потому что по одной простой причине. У вас есть следующая постанова про стягнення виконавчого збору. Пов'язані з несвоєчасним погашенням вами боргу, но тут очень хитро. Ви знаєте, оs автомобіля арест должен быть снят, и, соответственно, виконавчий збір то інша постанова. То есть ви повинні його гасити, угу. да? Але виконавча служба Враховывая, что, что она имеет соответственно письмо о погашении данного долга от, соответственно, Стяговича, должна закрыть исполнительное производство. Я единственное не знаю момент вовремя вы или не вовремя, там в течение э, определенного срока вы должны были погасить. Я честно думаю, что он не в частном. Звісно, якщо не вчасно, дає виконавчий збір. Ну, Тому це, повинен так, сплатити ты. виконавчий збір, це зласно закону про виконавче провадження, і тільки після цього виконавчого сплати збору буде закрити знятий арешт з автомобіля. Но, в даному випадку можу сказати, у нас, звісно, Державна виконавча служба. Не, казаться, часто бувають питання, коли вони не закривають виконавче в зв'язку з цим. Арест присутствует на квартирах по два, по пять лет и по машинам. Поэтому еще один золотой закон. Если у вас закрыто исполнительное производство, и вы считаете, что на этом ситуация закончилась, она не закончилась. Я вас Час вечера, пана, единственное. Мы же не договорили до суду. это долгий процесс, долго время. Что тогда делать все-таки, если я... не снимают, повторюсь, не знімають повторюю, не снимают, не Знаете, проводить? я скажу так, в суд, конечно, можно идти, но, как я сказал, нет документа. Uh -huh. Поэтому тут вступает такой момент уже не юридического характера, знаете, резонанс на кризисных отношениях с начальником Брео. В данном случае прокуратура не поможет, будем реалистами. Uh -huh. Поэтому это только вопрос лично, если усматривается момент... Привычных службовых повноважень и у вас есть доказательства этому, вы можете любые предметы с каким-либо вашим свидетелем. были это, Пишите заявление, сотрудник соответственно, следственного управления, э -э, в рай отдел, что такого-то такого-то числа, такое-то лицо по необъяснимым мне причинам. Не сняло с регистрационного учета мой автомобиль. При этом, не предоставив документов по подтверждения, причины этого, в связи с этим усматриваю. Превышение служебных полномочий сотрудникам правоохранительным органам. Фамилия такая-то, такая-то. И учитывая сегодня анонсированное реформирование правоохранительной системы Украины, посмотрим в данном случае, что будет по данному сотруднику и как он будет объяснять причину коррупционное это действие. Не коррупционное. А учитывая, что все сотрудники СКЛ являются с юридическим образованием, сказать, что он не понимал всего момента и почему он отказывает кому-либо, будет сказать крайне сложно. Так, дуже вам сегодня дякую. Уже и перебрали чат, Пусть все будут счастливы. Дійсно, детальна така, саме ту, детальні поради були. Дякую дуже. Євген Ласовський, генеральний директор юридичної фірми, був гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це порада лікаря. Єдине, що хочу одразу коротко зазначити. В неділю з восьмого години ранку до 24 години ночі до 00.00, Якщо просто з вами всі ми будемо говорити, ми будемо працювати у прямому ефірі на телеканалі Київ для всіх вас. Телемарафон вибору 2014. Чому про це говорю? Тому що у першому блоці, в одному з перших блоці буде досить важлива тема. Виборче право Ну, можливо, ви прийшли на виборчу дільницю. Вам через певні обставини не дають проголосувати. Можливо, побачили певні порушення виборчого права і хочете і не знаєте, куди звернутися. Будь ласка, можна буде вже о 8-й годині ранку починати телефонувати. Ми з своїми колегами готуємо для всіх вас досить важливий і корисний телемарафон. Будьте з нами. Це буде в неділю, 26 жовтня. А сьогодні у наступному блоці традиційного порада лікаря. Не перемикайте.